День добрый, гости и подписчики моего канала. С вами ваш покорнейший слуга, просто Сергей. Тема сегодняшнего видео – это как сделать вот такую имитацию камина с электроочагом своими руками. Я снимал уже такое видео не один раз, но по каким-то законам судьбы, я не знаю, с чем это связано, видео не получаются, реально. Я их выкладываю, вроде бы все нормально, то звук плохой, то изображение. Короче, из 5 выложенных разнообразных видео, нормальных ни одного. Но вы очень ругаете меня за это и просите наконец-таки снять нормальный обзор и показать, рассказать, как я сделал вот такой камин, указать размеры, указать ссылку, где я брал камин. То есть сегодня видео будет такое коротенькое, но в нем я постараюсь изложить все ответы на ваши вопросы с размерами, с макетами и... Короче, постараюсь для вас сделать все. Погнали! Итак, мой так называемый камин, имитацией камина, то есть сердцем моего камина является электроочаг, называется Monblaze Deluxe. Я не буду указывать размеры именно электроочага, я приведу вам магазин, кстати, ссылочку на магазин, где я брал его, оставлю в описании. Ребята, это не реклама, вы потому что просили показать, сказать, где я его брал. Дешевле, чем в том, когда я, кстати, брал его в то время за 11 тысяч. Сейчас таких цен нет, даже можете не искать, но вот в том магазине, на какую ссылочку я вам дам, цена самая минимальная. Желание есть, можете приобрести там, нет, можете искать совершенно другой очаг. То есть сегодня об очаге разговор я не поведу, ссылку на него я оставлю в описании. Разговор будет именно про каркас самого камина. Итак, для того, чтобы изобрести, так сказать, вот такой вот камин, нам понадобится что? Нам понадобится, по крайней мере, что понадобилось мне. Это гипсокартон, по-моему, мне понадобилось 2 листа стандартных размеров, толщиной 0,9. Также металлический профиль, пешка и стартовый. Честно сказать, ребят, я не помню. Я обязательно в конце оставлю весь расход материалов, чтобы сейчас голову не забивать и вас не обманывать. В конце будет полностью списочек, что у меня ушло. Также для имитации вот таких вот, как называемых, столешниц, которые вот здесь наверху и внизу, я использовал так называемые ступени для деревянных лестниц. То есть это доска 4. Длины бывает разнообразной, продается в крупных магазинах и также в магазинах, где занимаются изготовлением лестниц. И еще по желанию мы делали отделку вот таким вот кирпичиком гипсовым. Про нее, в принципе, я тоже рассказывать не буду, потому что это просто отделка. На вкус и цвет товарищей нет. Если вы хотите делать таким кирпичиком, то, в принципе, я там напишу тоже, в конце будет производитель этого кирпича. Если вы хотите делать отделку чем-то другим, да ради бога. Это не суть, это просто отделка, которую каждый выбирает сам для себя. И давайте теперь пробежимся именно по этапам создания вот такого вот каркасика под электроочаг. Очень плохо то, что на данном этапе каркас камина, то есть уже собран, потому что собирал я его какое-то время назад, какие-то годы назад. Было бы, конечно, интереснее, если бы я показывал все поэтапно. У меня это есть в видео, но я повторюсь, там либо ужасное качество, либо ужасный звук. И слепить из них что-то никак не получается, поэтому я стараюсь переснять для вас именно уже на готовом. Я сейчас попробую, конечно, вот из тех видео, буду сейчас говорить. Если будет возможность, я поэтапно вам поставляю либо видео, либо фотографии просто. Мы, значит, с чего, в принципе, все начинается. То есть, начиналось у меня. Никаких размеров я не знал. То есть, никаких эскизов у меня не было. Я ни от чего не отталкивался. То есть, размеры у меня вообще не было никаких. Размеры я брал все от чего? Я размеры брал от своего, соответственно, электроочага. То есть, я брал размеры вот от этого вот портала. Повторюсь, у электроочага есть размеры свои, для того, чтобы сюда его, так сказать, впихнуть. И уже исходя от этого, я планировал размеры самого электрокамина.
Если у вас портал будет поменьше, то и, соответственно, размеры, скорее всего, у вас будут поменьше. Потому что, допустим, этот портал имеет такой довольно-таки большие размеры, то и камин, то есть каркас под камин, у меня получился довольно-таки массивный. Если портал будет меньше, я думаю, что на массивном камине маленький портал смотреться будет не очень хорошо. Поэтому под маленький портал и каминчик, размеры каминчика тоже нужно будет делать, соответственно, меньше. Итак, чтобы мне не путаться и не заговариваться, сейчас я буду говорить конкретные размеры, которые конкретно подходят вот под данный очаг Montblaise Deluxe. Значит, проем у меня получился вот здесь 69 сантиметров. Высота у меня получилась 59 сантиметров. То есть 59 на 69. Это хватает ровно того, чтобы с запасом свободно сюда электроочаг вмещался. Исходя из этих размеров, то есть исходя из размеров 69 сантиметров, я уже начал на полу у себя чертить, себе намечать основание, то есть размеры будущего основания, то есть основание вот этого основания я начертил на полу, то есть, соответственно, я взял, очертил от угла до угла прямую размером, грубо говоря, 89 сантиметров. У меня получилась вот так прямая, там она получилась побольше, чем 89 сантиметров, потому что она была от стены до стены. И потом я взял и вывел сюда прямоугольные углы. То есть размеры. Давайте поступим по-другому. Возьмем размеры от угла, чтобы вам было проще и мне было проще объяснять. Так, 87 и 23. 87 и 23 это у нас получается 1,10 м. То есть от угла 1,10 м, от угла 1,10 м. Дальше получается у нас 30. Тут также получается 30. И выходим сюда 20 и 20. Размер я постараюсь вам тоже уже написать на готовом макете. То есть что мы имеем? Нам нужно сделать остов. 1,10 м, 1,10 м, 30, 30, 20, 20 и сходимся напрямую. Начертили на полу и начинаем лепить каркас. А как лепить каркас, сейчас я покажу. Вставлю, наверное, все-таки я из тех видео, потому что объяснить это, кто знает, как это сделать, тому объяснять не надо. Кто как это сделать не знает, я постараюсь вам привести пример. Сразу извиняюсь, там будет плохое качество. Итак, каркас, значит, низ мы сделали. Я показал, как это выглядит. Это, конечно, все выглядит без отделки, без камней. Но суть, я думаю, проста и понятна. Дальше вам, не знаю, но мне нужно было сделать именно вот такой вот, так сказать, такую вот топку. Топку, куда будет вставляться непосредственно мой электроочаг. Принцип тот же самый. То же самое, что я делал на полу, отчерчивал. Теперь я уже это отчерчивал на верхней крышке гипсокартона. Получается, размеры делаем так же, то есть рассказываю размеры также от угла. 78, 80. Значит, получается 88, 88, 20, даже не 20, а 18, 18, 18, и вот здесь у нас получается по 15. То есть портал, то есть под портал у нас основание имеет 88, 88, 18, 18,
и по 15. Но надо смотреть, возможно, там плюс-минус будет. Главное так, главное соблюсти те расстояния, чтобы вот здесь у нас портал потом без проблем влез. Тут можно сделать чуть больше, чуть меньше, смотреть на свое усмотрение. То есть, также я очертил и также начал делать каркас именно под портал. Сейчас опять же я возьму кусочек из того видео и постараюсь вам вставить, чтобы вам было все это наглядно понятно. Итак, каркас портала у нас был сделан, нижний готов, каркас портала готов. И тут мы подумали, что в принципе на этом, наверное, и хватит, потому как в магазине все вот такие вот каркасы продаются, ну вот как бы без фальш, так сказать, дымохода. Но посмотрели, и нам в принципе, ну, не очень понравилось, потому как работа нам показалась не завершенная. И мы решили, то есть да, мы, скажем, почему мы, делали мы это все с женой, то есть совместными усилиями. Мы решили то, что нужно все-таки необходимо для того, чтобы работа была завершенная, ну это же камин, у камина должна быть труба. И мы сделали вот такую вот фальш-трубу. Принцип построения трубы точно такой же, как и у этих двух частей. Тут у нас крышка с гипсокартона, на крышечке рисуем. И все. Только жалко, что я не могу сейчас вам сказать размер от угла. Но примерно, в принципе, я вам скажу. Это где-то 59 на 59. Тут у нас 15. Тут размер, я повторюсь, тоже могут быть произвольные. Если мы хотим оставить больше площади под какие-то вещи, можно трубу немного сделать внутрь. Но помните, что ступени, вот эти вот ступени, они тоже имеют свою ширину. То есть до бесконечности вы сделать это не можете. Уже нужно исходить из тех материалов, которые вы будете использовать. Итак, у нас сделан низ, у нас сделан портал под топку, у нас сделана фальш-труба. Все это зашито гипсокартоном. При желании это можно шпаклевать. То есть, как бы черновая работа по изготовлению данного портала у нас окончена. Теперь, что делал я? Как я и говорил, я приобрел вот такие вот доски. Это ступени для деревянных лестниц. И начал делать вот такую вот отделочку своего камина, ну, как под дерево, так называемые столешницы. Нельзя было сделать просто положить, как бы вырезать по размеру с такими загибами. Нельзя было потому, что, как я говорил, ширина доски и длина, она имеет ограничения. То есть она не до бесконечности длинная и не до бесконечности широкая. Поэтому мне пришлось немного здесь колхозить. Сейчас я поближе потом покажу. В конце покажу все участочки поближе, чтобы вам было понятно, как я все это делал. Пришлось колхозить, то есть пришлось вырезать какие-то вот такие участки одинаковые. И потом центральные участки, запилы вот здесь я подгонял, где тут немножечко не хватало, я ПВА мешал с опилками, все это забивал, устанавливал на место. То есть крепил я их на жидкие гвозди, то есть мазал жидкими гвоздями, гипсокартон, жидкие гвозди и просто укладывал плотненько вот эти доски и прижимал там каким-то грузом. Сутки все это у меня сохло, что вот здесь, что вот здесь, это делалось аналогично. Потом все это покрывалось обычной морилкой под дуб, черный, но со временем, вот не знаю, впитался, как получилось так вот оригинально, полосочками. И все, получается, досочки мы эти поставили, приклеили столешницы нашу отделочку. Теперь, что нам оставалось сделать? Нам оставалось сделать именно отделку.
для того, чтобы отделка, так как отделка крепится на специальный клей гипсовый, чтобы отделка все это не заляпала, эти доски мы обернули полиэтиленом и начали делать, в принципе, отделку. По отделке я объяснять не буду, потому как я говорил, что это личное дело каждого. Кому что нравится, тот тем и отделывает. То есть, в итоге, когда у нас уже все собрано, когда у нас уже все здесь столешницы приклеены, покрашены, отделочкой мы отделали какой-либо кирпичиками или чем-то еще. Можно просто оштукатурить и просто подкрасить под понравившись вам где-то. Будет тоже, в принципе, оригинально. И теперь нам осталось что сделать? Нам осталось установить... Оп. Забери меня, бабайка. Вот такую вот красоту, ну или не красоту, не знаю, мне нравится, можно сделать своими руками. С вами был просто Сергей. Сейчас в конце, как обещал, все расчеты и ссылочку я оставлю на магазин, где я приобретал, я оставлю в описании. Просто Сергей, электроочаг своими руками, постарался. Что получится, не знаю, звук хороший или нехороший, изображение хорошее, нехорошее, не знаю. До новых встреч. Пока-пока.